Мои хорошие, всем любви, благополучия, достатка желаю. Посмотрим, сейчас стучит, гремит, на пороге стоит. В вашей жизни в ближайшее время стучит. Десятка кубков. Так. Семерочка пентаклей. Может, ждали восстановления, пока семья восстановится, или ждали предложения о браке. Здесь идут изменения в семейной жизни. Идут, то есть, смотря как вот у вас, да, то есть чего вы ждали именно в плане отношений, партнерства, любви, семьи, идет трансформация. Стучит, гремит. Звезда, исполнение вашего желания, мечты, стабилизация каких-то планов, идей и так далее, да. По звезде какая-то ваша реализация здесь может быть покупка недвижимости, поездка какая-то, да, в какое-то заведение, помещение, ну, что-то долгожданное, вот такое вот, ну, здесь прям реализация там, где есть устойчивость, вот так я вам скажу. Так, на пороге стоит семерочка кубков, императрица на пороге стоит. Смотрите, здесь могут идти третьи люди. Люди, обстоятельства, не обманитесь, да, в своих каких-то надеждах, ожиданиях и планах, да. Потому что семерочка кубков такая карта, что человек сам себя может вводить в какие-то заблуждения. Может, конечно, способствовать здесь женщина. Женщина может быть старше вас, особенно если это касается планов, каких-то дел. На эту ситуацию с женщиной связано. Что здесь? Итог какой? Девяточка пентаклей. Но здесь про деньги, про ресурс. Скорее всего, здесь, может быть, вы как мама будете что-то получать, какие-то выплаты. Может быть, вы какое-то дело свое открываете, да. Придется коммуницировать так или иначе с людьми. Может быть, это коммуникация с людьми, с вашими семейными. Может быть, семейный бизнес открываете, да. Может быть, вам будет требоваться помощь и поддержка от вашей семьи, от вашего коллектива. Также семья как коллектив, именно вот рабочий, да, люди, которые вас окружают. Но по семерке кубков, то есть будьте вот как-то осторожны в своих иллюзиях, да, больше приземленности нам тут говорят. И тогда все получится. И на пороге стоит пятерка пентаклей, четверочка пентаклей, семерочка жезлов. Отстаивать себя здесь будете. Отстаивать, может быть, с кем-то, может быть, перед кем-то. То есть человек здесь может быть незрелый, пылкий, горячий. Кстати, может, вы отстаивать будете, а может быть, и он будет пытаться требовать, там, будет говорить, мне не хватает, мало вы платишь мне, мало мне даешь, там. И прямо здесь вот идет какая-то борьба. Борьба то ли за финансы, то ли за душевное равновесие. Ну, то есть кто-то, может быть, требует внимания от вас, да, чтобы вкладывали, еще нет тут король пентаклей. Вот. Как-то кому-то что-то здесь мало идет борьба. Итог вот это чем закончится. Отшельник. И тут жезлов. Сначала вы будете думать, включать свою мудрость, может быть, будете отходить от этого всего, да. Ну, кто хочет конфликтовать? Не хочет никто. По тузу жезлов. Так. Шестерка жезлов. По тузу жезлов могут быть какие-то активные действия, как с вашей стороны, так и со стороны других людей. Неминуемо идет здесь некое окончание какого-то цикла, периода. Может быть, разойдетесь с кем-то, расстанетесь, как в море корабли, да. Не обязательно личные взаимоотношения, это может быть какие-то дела, деловая сфера, но вам это поможет выйти на новый уровень. Шестерочка жезлов всегда нам говорит о том, что по этой карте человек лидер,
Бесспорно, бесспорно. Ему аплодируют стоя, завидуют, но аплодируют потихоньку, помаленьку, если какое-то дело, какие-то проекты новые, обучение чему-то новому у вас получится. Все. Если же касаться элементарно, вот бытовые какие-то вопросы, дети, да, ну, например, ну, бывает, ребенок подросток, не могу найти общий язык. Но вот здесь именно, ну, надо какую-то ситуацию отпустить. Вот так. Всем желаю добра, любви и благополучия, конечно же.